эвакуации и указателями выхода. Покинув строение, не создавайте помех выходящим из здания. Проследуйте на место сбора согласно плану эвакуации. Внимание! В здании сработала пожарная тревога. Просьба не создавать помехи покинуть строение. Пользуйтесь схемами эвакуации и указателями выхода. Нас пустили в кино, ребята. Сейчас я буду смотреть кино «Монстры на каникулах 3». Вот ключ от номера приятного отдыха. Я же сказал, будешь себя плохо вести, я тебя выгоню. Сэр, прибыло долгожданное семейство Костяшкиных. Да, как раз вовремя. О, нет, стоять! Мне пора в отпуск. В следующем году вас ждут монстрические каникулы. Что, круиз? Сюрприз! О, не-не-не-не-не! Папа! Итак, улыбочку. Зацени, так, тут настоящий рай! Олимпийский бассейн! Я возьму шведский стол! Роскошная зона спа! Да, умереть можно. Прямо как наш отель, только на воде. Это же... Красавчик! Ну все, спасибо. Монстры на каникулах 3. О, нет, его сейчас тошнит. Вот мы, ребята, сходили в кино. Там смешной Дракула, где там бился Дракула, где там еще желе такой зеленый был. Вот так плюнул, и там спасал сынок. А еще там смешная собака огромная. А еще там есть много-много собачек, много. Там та-та-та, много. Вообще-то мне вообще нравится ходить в кино. А вы? А вам нравится ходить в кино? Ставьте мне лайки и подписывайтесь на мой канал Макс Бой. А еще не забудьте ставить колокольчики. Пока!